하나님 감사합니다. Господь Бог, благодарим Тебя. 오늘 또 저희들 한자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고하도록 도와주셔서 감사합니다. Благодарим, что сегодня собрал нас в этом месте, чтобы мы могли вспомнить Слово Твое, разбирать его. 하나님의 뜻을 올바로 분별하고 또 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 주시옵소서. И веди нас, Господь, чтобы мы могли правильно различать Слово Твое и жили, соблюдая Твое Слово. 부족하고 연약함이 많을지라도 주님의 영광을 위해서 남은 때를 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Несмотря на наши какие-то слабые места, недостатки, Господь, веди нас, Господь, так, чтобы мы могли остаток своей жизни посвятить для славы Твоей. 이 시간 주 성령께서 온전히 주장하여 주시옵소서. И просим, чтобы в этот час Ты полностью, Господь, Духом Святым руководил нами. 주 예수님의 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 마태복음 5장입니다. От Матфея 5 глава. 마태복음 5장 21절에서 26절입니다. С 21 по 22 стихи. 5 глава от Матфея, стихи 21-22. 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем. Вы слышали, что сказано древним: не убивай, кто же убьет, подлежит суду. А я говорю вам, что всякий, гневающийся на брата своего напрасно, подлежит суду. И кто же скажет брату своему рака, подлежит синедриону, а кто скажет безумный, подлежит гиене огненной. 26절. По 26. Итак, если ты принесешь дар твой к жертвеннику, и там вспомнишь, что брат твой имеет что-нибудь против тебя, оставь там дар твой пред жертвенником, и пойди прежде примирись с братом твоим, и тогда приди и принеси дар твой. Мирись с соперником твоим скорее, пока ты еще на пути с ним, чтобы соперник не отдал тебя судье, а судья не отдал бы тебя слуге, и не вверг пред тебя в темницу. Истинно говорю тебе, ты не выйдешь оттуда, пока не отдашь до последнего квадранта. 여기 지금 산상수훈 우리가 두 번째 살펴보는데요. Мы второй раз приступили к изучению Нагорной проповеди. 여기 산상수훈 전체의 핵심 절은 20절입니다. Основная суть всей Нагорной проповеди заключена в 20 стихе. 20절 같이 한번 읽어볼까요? Давайте еще раз прочитаем. «Ибо, говорю вам, если праведность ваша не превзойдет праведности книжников и фарисеев, то вы не войдете в Царство Небесное». 서기관과 바리새인들의 의가 있어요. То есть у книжников и фарисеев есть праведность. 이것은 로마서 3장에 있는 것처럼 율법에서 난 의입니다. И как написано в Римлянам 3 главе, это праведность от закона. 그런데 율법에서 난 의로는 결단코 천국에 들어가지 못한다고 말씀하셨습니다. Но сказано, что вот эта праведность от закона ни в коем случае не позволит войти в Царство Небесное. 그러면 뭐가 필요하냐? Тогда что же нужно? 바리새인과 서기관들보다 더 나은 의가 필요하다 그 말이죠. Получается, что требуется праведность, которая превосходит праведность книжников и фарисеев. 바리새인과 서기관들보다 더 나은 의는 역시 로마서 3장에 있는 것처럼 하나님의 의를 말하는 겁니다. 하나님의 의. То есть праведность, которая превосходит праведность книжников и фарисеев, также описано в послании к Римлянам 3 главе. Речь идет о праведности Божией. 그래서 20절에 결국 하나님의 의가 참된 의인데 이 의가 있어야만 천국에 들어갈 수 있다 그 말이에요. Итак, по 20 стиху понятно, что требуется истинная праведность. Это праведность Божия, с помощью чего мы можем войти в Царство Небесное. 성경이 있는 우리에게는 이것은 놀라운 가르침이 아니죠. И это учение не является удивительным из Библии. 그런데 당시 사람들에게는 이건 놀라운 가르침입니다. Но для тех людей, которые жили в то время, это было просто удивительно. 서기관은 성경을 연구하는 사람들이고 Книжники — это те, которые следуют Писанию. 바리새인은 당시에 가장 성경적이고 정통이라고 알려져 있는 무리입니다. А фарисеи считались таким народом, который очень придерживается Библии, традиций. 그런데 그들은 율법 준수, 율법을 지키는 것 매우 중요하게 강조했죠. Но они очень подчеркивали, что нужно соблюдать эти законы. 장로들의 유전을 중요시했고
То есть они считали важным соблюдать традиции, вот эти обычаи старейшин, 그리고 전통을 강조했습니다. старцев, и особенно традиции, обычаи их. 그래서 이 바리새인들을 통렬하게 바리새인들을 그 책망하신 내용이 마태복음 23장 한 장에 할애가 돼 있잖아요. И вот в Матфея 23 главе там очень идет такое порицание этих фарисеев. 그런데 모두가 지금 이 사람들을 따라가고 있었어요. Но многие 당시의 люди 사람들은. в то время следовали за ними. 그런데 그 사람들의 그 의로는 그 율법에서 난 의로는 천국에 결코 들어갈 수 없다. Но Иисус говорит, что с этой праведностью от закона или основанной на законе, ни в коем случае невозможно войти в Царство Небесное. 당시 종교 분위기에서 이것은 일종의 테러와 같은 거예요. Вы знаете, вот тогда, если судить по религиозной обстановке, это своеобразно был как бы терактом было. 그 20세기 중반, 20세기 전반부에 그 1940년대 페니실린이 발견이 됐잖아요. Вы помните, что в начале 20 века, в 1940 году, был открыт пенициллин. 그리고 2차 대전이 끝나갈 무렵부터 이제 널리 사용이 되기 시작했어요. И где-то уже к концу Второй мировой войны он очень стал сильно хорошо пользоваться. Люди стали пользоваться пенициллином. Он был распространен. 그 페니실린의 발견으로 말미암아서 질병 치료에 완전히 새로운 장이 열린 거거든요. То есть получается, что благодаря вот этой открытию пенициллина открылась новая совершенно как бы эра в лечении больных. 그래서 수많은 여러 가지 질병들을 이길 수 있었어요. То есть с помощью этого пенициллина можно было победить множество количеств болезней. 근데 예수님께서 오셔서 바리새인과 서기관의 의로는 천국에 들어가지 못한다. 그리고 더 나은 의가 있어야 된다. 이건 그보다 더한 거예요. И когда Иисус, придя, сказал, что вот, требуется, что с помощью праведности фарисеев невозможно войти в Царство Небесное, и требуется более превзойденная праведность, это было, вот это сыграло даже большую роль, чем пенициллин. 그래서 이 앞쪽에 있는 И то, что мы до этого читали, 그 팔복 있잖아요. 팔복. 8 блаженств. 이거는 참된 의를 가진 사람이 누구인가, 어떠한 사람인가, 이거 얘기하고 있는 거예요. На самом деле, вот эта Нагорная праведность раскрывает вот характер тех людей, у которых есть вот эта истинная праведность. 그리고 우리가 읽었던 본문부터는 참된 의가 무엇인가를 지금 설명하고 있는 거예요. И то, что мы сегодня читали, основной текст, на самом деле уже идет объяснение, да? На самом деле, что представляет из себя праведность, истинная праведность. 그리고 6장부터는 참된 의를 가진 사람은 무엇을 하는가, 어떻게 사는가 하는 문제를 얘기하고 있는 А в 거예요. 6 главе уже говорится о делах, об образе жизни людей, которые обладают этой истинной праведностью. 그래서 여기 그 핵심 절이 20절이 된다는 사실을 꼭 기억하시기 И поэтому 바랍니다. помните обязательно о том, что вот 20 стих является ключевым стихом. 그래서 요거를 이해를 해야, 이거를 파악을 해야 이 산상수훈 전체가 이해가 되도록 돼 있어요. Вы должны понять смысл вот этого 20 стиха, и тогда поймете всю Нагорную проповедь Христа. 그래서 우리 지금 살인하지 말라, 이것은 어디에 속하는 거예요? Вот это вот эти слова «не убивай», чему принадлежат эти слова? 바리새인과 서기관들이 좋아하는 율법에서 난 의예요. Она основана на вот праведности от закона, который так любят фарисеи и книжники. 율법의 대표적인 것이 10계명이잖아요. Потому что представителем всех законов является 10 заповедей. 그래서 Да? 바리새인의 의가 무엇인지 말씀을 하시고, И так сказав, в чем заключается праведность фарисеев, 그리고 하나님이 말씀하신 참된 의가 무엇인가를 비교하고 있는 거예요. и тут идет далее сравнение, что же такое истинная праведность от Бога. 살인하지 말라. Не убивай. 살인하면 심판을 받게 된다 그랬죠. Кто же убьет, подлежит суду, сказано. 한마디로 외적인 거예요. 외적. Одним словом, здесь все внешнее. 바리새인의 의는, 율법에서 난 의는 외적인 것에 포커스가 맞춰져 있어요. Потому что праведность от закона, то есть праведность, которую придерживались книжники и фарисеи, она фокусируется на внешних сторонах, проявлениях. 그리고 문자 그대로 말한 그 사실만 얘기하고 있어요. И как написано буквально, они говорят только об этом факте. 그런데 22절에 예수님이 설명하시는 거예요.
Но в 22 стихе Иисус уже объясняет. 형제에게 노하는 자마다 심판을 받게 되고 Гневающийся на брата своего напрасно подлежит суду. 라가라고 하는 욕을 하는 사람도 공회에 잡혀가게 되고 И кто же скажет брату своему рака, уже подлежит Синедриону. 미련한 놈이라고 하는 자는 지옥불에 들어가게 А кто 되리라. скажет безумный, подлежит гиене огненной. 이 세 가지를 살인의 범주에 바리새인들은 포함시키지 않았던 거예요. Но вот как раз фарисеи вот эти 3 пункта, они не включали вот эту заповедь «не убивай». 그래서 예수님이 설명해 주시는 거예요. Поэтому Иисус объясняет. 살인하지 말라라고 말했지만 Вот вы слышали, что сказано древнее «не убивай». 이것의 본질적인 의미가 무엇인가? Но в чем заключается истинная суть этих слов? 거기 26절에 보면은 В 26 стихе. 네가 홀이라도 남김이 없이 다 갚기 전에는 결단코 거기서 나오지 못하리라. Ты не выйдешь оттуда, пока не отдашь до последнего квадранта. 홀이만한 죄가 있어도 Если даже будет малюсенький какой-то грех в виде квадранта, 이건 하나님 앞에서 문제가 됐다는 얘기거든요. это уже будет проблемой перед Богом. Вот о чем 그런데 речь. 율법에서 난 의는 이와 같은 것들을 마음에 두지 않았던 거예요. Но они не принимали во внимание вот такую праведность от закона. 외적으로 То есть они 살인을 принимали только 했느냐 во 하지 внимание. 않았느냐 이것만 보고 있는 Они 겁니다. судили по тому, как внешне вот человек действительно убил или нет. 그래서 Было проявление внешнее. 23절에 예물을 제단에 드리다가 내 형제에게 원망 들은 만한 일이 생각나거든. И поэтому в 23 стихе: «Итак, если ты принесешь дар твой к жертвеннику, и там вспомнишь, что брат твой имеет что-нибудь против тебя». 자, 예물을 바치는 게 먼저예요? 아니면은 Поэтому что прежде должно быть? 원망 들을 만한 이 일을 해결하는 게 먼저예요. Принести что-то, какой-то дар жертвеннику, да? Либо решить проблему, чтобы не было вот этого греха. 참된 의는 어떻게 이래요? А если есть истинная праведность, как нужно тут? 형제와 화목하고 그 후에 예물을 드리는 На 거예요. основе истинной праведности нужно сначала помириться с братом, а потом принести дар. 그들은 살인하지 않았다라고 얘기할 수 있었을지 몰라도 Они, может быть, могли сказать, что не убивали, но 예수님이 설명하는 것처럼 살인에 해당하는 수많은 죄들은 지나쳤다 그 말이에요. но они говорят, что они просмотрели вот всякие другие грехи, которые Иисус на самом деле причисляет к убийству. 그 다음에 이제 송사하는 자들과 함께 길에 있을 때는 И когда вы находитесь где-то на пути, что подаете в суд, там, 먼저 화해하라는 겁니다. тоже нужно сначала примириться сначала с соперником. 자, 그래서 홀이라도 남김이 없이 다 갚기 전에는 결단코 거기서 나오지 못하리라. Вот эти слова: «Ты не выйдешь оттуда, пока не отдашь до последнего квадранта». 그러니까 바리새인과 서기관들이 가르쳤던 율법에서 난 의는 하나님의 참된 의에 절대로 이르지 못했던 거예요. Поэтому, если вот в книжке фарисеи учили праведности от закона, с помощью этой праведности ни в коем случае невозможно было достичь праведности или правды Божией. 20절 우리가 봤던 20절의 결론이 뭐죠? Вот как вы думаете, вот 20 стих выводом или заключением 20 стиха что является? 먼저 답부터 보겠습니다. Давайте сначала рассмотрим ответ. 48절이에요. 48 стих. 같이 읽어보죠. Давайте вместе прочитаем. «Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный». 하늘에 계신 너희 아버지의 온전하심과 같이 너희도 온전하라. Вот как совершен Отец ваш Небесный, будьте и вы совершенны. 자, 그러면 율법에서 난 의로 이와 같이 될 수 있는 사람은 아무도 없다는 거 아시죠? И поэтому знаете вы о том, что праведность от закона не позволит ни в коем случае никого быть совершенным. 서기관과 바리새인보다 더 나은 의를 가져야 천국에 들어가는데 Нужно иметь такую праведность, которая превзойдет праведность книжников и фарисеев, и тогда человек может войти в царство. 이걸 다른 말로 하면 И другими словами, 너는 하나님처럼 온전해야만 된다. ты должен быть совершенным, только как Отец Небесный. 자, 이것이 하나님이 사람에게 요구하시는 거예요. Вот что требует от нас, от людей, Бог. 자, 그러면은 Тогда 바리새인과 서기관들은 하나님의 이 말씀 앞에서 입을 다물 수밖에 없습니다. и тогда после этих слов, вот этим книжникам и фарисеям, оставалось только закрыть свои уста. 그들이 중요시하는 율법을 지키는 것으로는 결코 하나님처럼 될 수가 없거든요. Потому что с помощью соблюдения своей праведности от закона ни в коем случае невозможно
стать совершенным, как 로마서 Отец. 7장에 보면 К Римлянам 7 главе 율법도 거룩하고 십계명도 거룩하다. написано, что закон свят и 10 заповедей, и заповедь свята. 율법과 계명은 하나님처럼 거룩해요. 하나님의 거룩한 성품을 드러내고 있거든요. Дело в том, что закон и заповедь, они являются святыми, они являют святой или святостный характер Бога. 그럼 율법과 십계명이 하는 일은 뭐겠어요? Тогда какую роль выполняет закон и заповеди? 이 십계명을 지키려고 노력하면 노력할수록 하나님의 이 거룩한 성품에 미치지 못한다는 것을 발견하는 거예요. Чем больше человек будет стараться соблюдать эти заповеди, он поймет, что никогда не достигнет святости Божией. 자신의 죄인됨을 더욱 철저하게 알게 되는 거예요. Чем больше он узнает, насколько он грешен перед 그래서 Богом. 율법과 십계명을 올바로 이해한 사람은 Поэтому человек, который правильно понимает закон и заповеди, 나는 이 십계명을 지켜서 절대로 하나님처럼 될 수가 없구나. он поймет, что соблюдая, пытаясь соблюсти эти 10 заповедей, он ни в коем случае не сможет достигнуть святости 이 Божией. 사실을 알면 사람이 어떻게 해야 돼요? Когда человек узнает об этом факте, что он дальше должен делать? 그러면 하나님 저는 어떻게 해야 됩니까? Тогда он должен обратиться к Богу и сказать, тогда Господь, что ему должен сделать? 하나님 불쌍히 여기옵소서 나는 죄인이로소이다라고 고백할 수밖에 없는 Ему 거예요. остается только признаться перед Богом и сказать, Господь, помилуй меня, я грешник. 로마서 7장입니다. К Римлянам 7 глава. 로마서 7장 7 глава к Римлянам, страница 12절 13절입니다. 194, стихи 12 и 13. 7 глава к Римлянам, стихи 12 и 13. Читаем. «Посему закон свят, и заповедь свята, и праведна, и добра. Итак, неужели доброе сделалось не смертоносным? Никак, но грех, оказывающийся грехом потому, что посредством доброго причиняет мне смерть, так что грех становится крайне грешен посредством заповеди». 십계명을 지키려고 하면 할수록 자신이 심히 죄인이라는 사실을 알게 될 뿐입니다. Чем больше человек будет стремиться соблюдать эти заповеди, он поймет, насколько он является страшным грешником, крайним грешником перед Богом. 자, 살인하지 말라라는 계명 앞에서 쓸 때 Когда он станет перед заповедью «не убивай», 바리새인들은 어떻게 생각했죠? в данном случае, как фарисеи считали? 살인하지 않을 수 있다고 생각한 거예요. Они считали, наверное, что можно и не убивать. 이게 무슨 말이에요? Что здесь имеется в 왜 виду? 자신들이 살인하지 않을 수 있다고 생각했을까요? Как вы думаете, почему они считали, что сами они не могут убивать? 사람에 대해서 잘못 이해한 거예요. Потому что у них было неправильное понимание о сути человека. 계명을 지킬 수 있다고 말하는 사람들은 Те люди, которые считают, что можно соблюдать 10 заповедей, 근본적으로 성경이 말하는 그 사람에 대해서 올바로 이해하지 못하고 있는 거예요. они не могут понять правильно вот о сущности человека, о котором говорит Библия. 사과 나무가 사과라는 열매를 맺는 것처럼 Вот так же, как плодовое дерево приносит плоды, 누가 선한 일을 할 수 있습니까? кто может творить добрые дела? 선한 사람이 선한 일을 할 수 있는 거예요. Только добрый, благой человек может творить добрые дела. 그런데 사람은 본성적으로 죄인이에요. 선하지 않아요. Но человек не может быть благим, да? Он по сути своей, он грешник. 죄인에게서 무엇이 나오겠어요? От грешника что может произойти? 죄가 나올 수밖에 없어요. 죄라는 열매. Может принести только плоды в виде греха. 착한 일을 하는 사람도 있잖아요. Мы говорим, что ведь есть же люди, которые творят добро. 죄인이 하는 착한 일이라는 것은 Но когда грешник совершает добрые дела, 오염된 선이라는 걸 알아야 돼요. вы должны 오염된 знать, 선. что этот грех не чист, то есть это добро не чистое, оно загрязнено, все равно осквернено. 위선입니다. Потому что идет лицемерие. 왜? Почему? 사람에게서 나오는 선이라는 것은 Вот то добро, которое исходит от человека, 항상 이기적인 부분이 있어요. оно всегда смешано с каким-то моментом эгоизма. 자기 일을 위한 것이 들어있다 그 말이에요. Потому что все равно, делая добро, он что-то делает и для себя, там есть эта часть. 순수하게 다른 사람을 위해서 100% 선을 행할 수 있는 사람은 아무도 없습니다. Нет ни одного человека, который совершает добро, делает это на 100% только для того человека. 그러니까 사람에게서 나오는 선이라는 것은 왜곡된 선이라는 사실을 알아야 되는데 И поэтому мы должны знать о том, что то добро, которое исходит от человека, оно немножко искаженное. 그 사실을
Но 모르고 когда не знают об этом факте, 사람이 의롭다, 선하다고 생각을 하니까 когда он считает, что человек благ, да, что он праведен, 하나님의 거룩한 말씀을 지킬 수 있다고 판단하는 거예요. и будет судить, что он сможет соблюсти святые слова Божьи заповеди. 그래서 지금 여기 살인하지 말라는 이 계명을 지킬 수 있다고 말하는 그들에게 И вот тем людям, которые считают, что они смогут соблюсти эту заповедь «не убивай», 예수님 무슨 얘기하는 거예요? что Иисус говорит им? 그 의로는 천국에 들어갈 수가 없다고 얘기를 하는 Он говорит, что с этой праведностью невозможно войти в Царство Небесное. 너희는 그것보다 더 나은 의를 가져야 된다 그 말이죠. Что вы должны иметь такую праведность, которая превосходит праведность книжников фарисеев. 그래서 바리새인보다 더 나은 의라는 것은 매우 섬세하고 구체적인 모든 면에 있어서 선해야만 되는 거예요. И вот эта 의로워야만 되는 거예요. превзойденная праведность, да, она должна быть очень конкретной, очень, чтобы действительно понять, что такое праведность. 그래서 지금 요 부분부터는 바리새인과 서기관보다 더 나은 의가 무엇인지 비교해서 설명을 하는 부분입니다. И далее уже Иисус объясняет, да, конкретно сравнивая, что же такое превзойденная праведность. 자, 27절부터 32절 한번 읽어보시죠. С 27 по 32 стих прочитаем. Да? 5 глава от Матфея. С 27 по 32. «Вы слышали, что сказано древним не прелюбодействуй. А я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем. Если же правый глаз твой соблазняет тебя, вырви его и брось от себя, ибо лучше для тебя, чтобы погиб один из членов твоих, а не все тело твое было ввержено в гиену. Если правая рука твоя соблазняет, отсеки ее и брось от себя, ибо лучше для тебя, чтобы погиб один из членов твоих, а не все тело твое было ввержено в гиену. Сказано также, что если кто разведется с женой своею, пусть даст ей разводную. А я говорю вам, кто разводится с женой своей, кроме вины любодеяния, тот подает ей повод прелюбодействовать, и кто женится на разведенной, тот прелюбодействует». 사람이 보편적으로 쉽게 지을 수 있는 죄가 간음죄입니다. И, как правило, обычно человек, который может согрешить, это грех прелюбодеяния. 10계명에 간음하지 말라는 말이 있습니다. В 10 заповедях есть одна заповедь «не прелюбодействуй». 바리새인들은 실제로 외적으로 간음하지 않으면 이 계명을 지켰다고 생각합니다. Фарисеи считали, что человек может соблюсти эту заповедь, если он реально где-то не согрешил, то есть не прелюбодействовал. 율법에서 난 의입니다. То есть здесь мы говорим о праведности от закона. 율법에서 난 의는 사람의 외적인 행위만을 판단합니다. Потому что праведность от закона, она судит только внешнее вот это поведение человека. 근데 예수님 말씀하십니다. Но Иисус говорит, 바리새인과 서기관들보다 더 나은 의, 참된 의는 무엇을 말하느냐? Он говорит, в чем же заключается праведность, которая превосходит праведность книжника и фарисеев. 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 간음하였느니라. Он говорит, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействует с нею в сердце своем. 하나님의 거룩한 말씀은 외적일 뿐만 아니라 내적이라는 거예요. Потому что святые слова Божии, они рассматривают не только внешние проявления человеческих поступков, но и что внутри у человека. 사람의 모든 행동은 안에서 밖으로 나오는 겁니다. Потому что все любые проявления, поступки человека, это результат внутреннего чего-то там действия. 마음이 먼저이고, То есть сначала душа и сердце, 이 마음이 밖으로 드러난 게 행위거든요. а потом уже в виде поступка проявляется то, что у тебя было на душе. 그런데 이 내적인 문제를 바리새인들은 생각하지 않았어요. Но фарисеи не принимали во внимание внутренние 그래서 проблемы человека. 가늠하지 않았다라고 말하는 것은 바리새인의 의에 불과하다. Когда говорит, что я не прелюбодействую, это означает, что они стоят на праведности фарисейской. 이것은 율법에서 난 의라는 거예요. То есть здесь мы можем говорить о праведности от закона. 그런데 이것 가지고는 결단코 천국에 들어가지 못하리라 20절에 이렇게 돼 있잖아요. Но если в 20 стихе, что с помощью такой праведности никогда не войдет в Царство Небесное человек. 오른손이 너를 실족게 하거든 빼어버리라. Если правая рука твоя соблазняет, отсеки ее. 눈이 범죄의 수단입니다.
И глаз также вот из-за глаз, из-за нашего зрения часто человек может согрешить, когда видит что-то. 손이 범죄의 수단입니다. Также правая рука может стать причиной соблазна. 발이 범죄의 수단입니다. То же самое и ноги играют такую 여기 же роль. 놀라운 얘기를 하고 있는데 Здесь говорится об удивительных вещах. 사람의 신체가 범죄의 수단이 될 수 있다고 지금 말하고 있습니다. Здесь говорится о том, что тело человека, члены тела человека могут стать причиной преступлений, согрешений. 20절에 보면은 И в 20 стихе 너희 의가 서기관과 바리새인보다 더 낫지 못하면 결단코 천국에 들어가지 못하리라. если сказано, что если праведность ваша не превзойдет праведности книжника и фарисеев, то вы никогда не войдете в Царство Небесное. 이거를 다른 편에서 보면은 어떻게 될까요? Если вот с другой стороны посмотреть на этот стих, тогда что будет? 지옥에 들어간다. 지금 Это означает, что вы войдете в ад. 29절부터 지옥 얘기가 나오는 거예요. С 29 стиха речь идет уже о гиене, об аде. 즉 서기관과 바리새인의 의를 가진 사람들은 지옥에 들어갈 것이라고 지금 얘기하고 있는 겁니다. То есть здесь говорится сейчас о том, что те, которые имеют праведность книжников и фарисеев, они идут в ад. 그래서 거듭나지 아니한 사람의 선은 왜곡된 선입니다. 왜곡된 선. То есть это 오염된 선이에요. искаженное, оскверненное, искаженное, оскверненное добро, которое исходит от неспасенных людей. 그래서 이 두 번째 말씀 속에서는 좀 더 직접적으로 얘기하고 있습니다. 지옥을 끄집어냈어요. И вот уже во второй части более подробно уже Иисус говорит, когда затрагивает вопрос ада. 너희가 생각하는 것과는 반대로 Как вы считаете, наоборот, 율법에서 난 의는 너희를 천국으로 인도하는 것이 아니고 지옥으로 끌고 갈 것이다. 지금 그 말이에요. праведность ваша, основанная на законе, не поведет вас в Царство Небесное, наоборот, поведет вас в ад. 31절에 В 보면은 31 стихе. 누구든지 아내를 버리거든 이혼 증서를 줄 것이라. Если кто разведется с женой своей, пусть даст ей разводную. 왜 모세를 통해서 이혼 증서를 써달라고 했을까요? Почему народ требовал дать вот это разводное письмо от Моисея? 자, 그러면은 이혼이 정당합니까? И что тогда будет развод, это будет справедливым, то есть соответствующим? 이혼 증서를 써주면 그 이혼은 합법적이냐 그 말이에요. Но если даст он разводное, да, то есть разводное письмо, является ли это законным? Будет ли оно соответствовать закону? 율법에는 이혼 증서를 써주라고 했는데 Да, действительно закон и говорит о том, что нужно выдать это разводное письмо. 그것도 Но и это 사람이 악하기 때문에 임시적으로 하나님이 그걸 허락하신 거예요. Бог просто допустил, чтобы Моисей выдавал это из-за жестокосердия человека. 어떤 이유로도 이혼을 합법화할 수 없어 정당하다고 말할 수 없습니다. Потому что какая бы ни была причина, нельзя сказать, что развод является справедливым по закону. То есть, что нужно 누구든지 разводиться. 음행한 연고 외에는 아내를 버리면 이는 저로 간음하게 하미요. А кто разводится с женой своей, кроме вины и любодеяния, тот подает ей повод прелюбодействовать. 그러니까 음행의 연고 이외에는 이혼해서는 안 된다는 얘기고. Речь идет о том, значит, нельзя разводиться, кроме как причина была любодеянием связана. 그럼 음행의 연고가 있으면 반드시 이혼해야 되느냐 하는 질문이 나올 수 있죠. Тогда может вопрос, да, а если что, любодеяние человек совершил, значит, непременно нужно разводиться, да? 할 수만 있다면 Ну, по возможности, конечно. 용서하고 함께 사는 게 옳은 Нужно 거예요. простить, а потом жить все равно вместе, это будет правильно. 그리스도인은 한 번 결혼합니다. 한 번. Но христианин, он один раз 이것이 원칙이 기본 вступает 원칙이에요. в брак. Это основная база. 내가 누구하고 결혼을 했든지 Вот с кем бы я ни сочетался в браке, 그리스도인과 결혼을 했든 이방인과 결혼을 했든 а с христианином либо с язычником, 한 번입니다. это должно быть на один раз. 이것을 기본 원칙으로 딱 삼아야 되는 И 거예요. нужно считать, что это главный принцип. 자, 그런데 바리새인들은 Но фарисеи, 여러 가지 이유를 들어서 они приводят разные причины тут. 하나님의 말씀을 왜곡했어요. Они искажают Слово Божье. 이런 경우는 어떻게 하고 저런 경우는 어떻게 하고 Когда спрашивали, а в таких случаях, в этих случаях как поступать? 그건 하나님의 뜻이 아닌 Но 거예요. в этом не было воли Божией. 마태복음 19장 От Матфея 19 глава, 19장 9절 한번 봐봅시다. 9 стих посмотрим. 19 глава, стих 9, 22 страница.
Но я говорю вам, кто разведется с женой своею не за прелюбодеяние, женится на другой, тот прелюбодействует, и женившийся на разведенной прелюбодействует. 6절부터 이제 8절까지 읽어봅시다. Теперь с 6 по 8 стих прочитаем. Так что они уже не двое, но одна плоть. Итак, что Бог сочетал, того человек да не разлучает. Они говорят ему: как же Моисей заповедал давать разводное письмо и разводиться с нею? Он говорит им: Моисей по жестокосердию вашему позволил вам разводиться с женами вашими, а сначала не было так. 사람들의 마음이 악하기 때문에, То есть у людей сердце было жестоким. 즉 이혼이 안 된다고 말할지라도 И даже им если говорить, что не надо разводиться, 이혼이 있을 수밖에 없으므로 они говорят, что нет, нам нужно только развестись, 이혼 증서를 써주라고 한 и 거예요. требовали дать им разводное письмо. 그렇지만 원래는 그렇지 않은 거예요. Но сначала не было так. 아내를 내어버리는 거 허락지 않았습니다. Не позволялось оставлять жену свою. 그래서 사람이 부모를 떠나 그 아내와 합하여 그 둘이 한 몸이 될지니라 그랬죠. Так что, когда человек оставит отца и мать, уже прилепится жене, и будут два одной плотью. 여자가 어떻게 탄생했어요? Как жена появилась, или женщина? 아담의 몸에서 태어났어요. То есть 아담의 она 몸의 получилась 일부분을 가지고. как раз в ней есть часть Адама, да, от Адама. 그러니까 Поэтому, 아내가 있어야 그 부족함이 채워지는 거예요. то есть жена должна быть, да, чтобы восполнить какие-то недостатки мужа. 그래서 한 몸이 되는 И стали 겁니다. они одной плотью. 그래서 기본 원칙은 결혼입니다. И основной принцип человеческой жизни – это вступить в брак. 정말로 결혼을 하지 않고 혼자 살 수 있는 사람은, 그렇게 타고난 사람은, 그렇게 할 수 있는 사람은 소수예요. 극소수. Но это малое количество людей, которые с самого начала не решаются вступить в брак, хотят жить одни в этом мире. 그래서 오히려 혼자 산다는 것은 예외적인 경우라고 말할 수가 Мы 있어요. можем сказать, что тот, кто одинокий, то есть один живет, это просто исключение, исключительный 우리는 случай. 주님의 뜻을 따라서 결혼하는 게 맞는 Но 겁니다. если соответствовать воле Божией, конечно, правильнее вступать в брак. 결혼을 하지 않는 것이 틀렸다고 제가 말하는 Но 게 ни в коем случае не 아니에요. говорю, что человек, который не вступил в брак, это неправильно он 하나님은 поступил. 아무것도 강요하지 않습니다. Потому что Бог никогда не совершает насильственные действия. 각 사람이 스스로 선택해야 되는데 Все он полагает, отдает руки человека, каждый человек делает выбор в своей жизни. 일반적으로 사람들은 결혼하고 살도록 지음을 받았다는 사실을 알 필요가 있어요. Ну, просто мы знаем о том факте, что Бог сотворил человека, чтобы, как правило, этот человек вступал в брак. 혼자 살려고 하는 사람은 Человек, который хочет жить один, 내가 정말로 혼자 사는 것이 하나님께 더 영광이 되는지 조금 생각을 해볼 필요가 있어요. если христианин, он должен, конечно, подумать, если я живу один, насколько это будет для славы Божьей. То есть могу ли я больше пользы принести. 그래서 하나님 앞에서 분명한 결론을 가지고 혼자 사는 것이 좋습니다. И будет хорошо, если он человек имеет четкое заключение для себя, да, и живет один пред Богом. 마태복음 5장 다시 돌아갑시다. Возвращается к Матвею 5 главе. 그래서 여기도 마찬가지 가늠하지 말라고 했는데 Вот здесь тоже сказано, что не прелюбодействуй. 율법에서 난 의는 실제로 가늠이라는 행위를 하지 않았다면 이 계명을 지켰다고 말하는 거예요. То есть они считали, что если они по закону сказано не любодействуй, да, и ты соблюдал это, значит я смог соблюсти и закон, 그런데 заповедь. 그들이 생각지 못한 것이 있죠. Но они упустили одну вещь тут. 내적인 것, Это то, что внутренний 마음의 аспект. 음욕을 품는 것, То, что человек, который сердце уже прелюбодействует в душе, да? 그리고 부부가 이혼하는 것, И когда супруги разводятся, 그걸 가늠이라고 아무도 생각 안 해요. почему-то никто не считает, что это является прелюбодействием. 이게 왜 가늠이 될까요? А почему это все же относится к прелюбодействию? 가늠할 수 있는 상황에다가 내어놓은 거예요. Потому что дает повод прелюбодействовать, да? Когда кто женится на разведенную, тот прелюбодействует. 자, 그 다음에 이제 Далее, 이 33절입니다. 33 стих. Еще слышали вы, что сказано древним. 37절까지입니다. По 37 стих. Еще слышали вы, что сказано древним, не приступай к клятве, но исполняй пред Богом клятвы твои. А я говорю вам, не клянись вовсе ни небом, потому что оно престол Божий, ни землей, потому что она подножие его, ни Иерусалимом, потому что он город великого царя.
ни головою твоею не клянись, потому что не можешь ни одного волоса сделать белым или черным. Но да будет слово ваше, да, да, нет, нет, а что сверх этого, то от лукавого. 맹세하지 말라고 말씀하셨습니다. Сказано древним, не приступай к клятве, не клянись. 보통 맹세를 할 때는 무언가를 걸고 맹세를 하거든요. Обычно, когда люди клянутся, на основе чего-то клянутся, да? 그리고 여기 보면 하늘을 걸고 맹세를 하든지 땅을 걸고 맹세를 하든지 Вот смотрите, небом клянутся, там, землею клянутся. 그건 우리 것 아니에요. Но это не относится к нам. 그래서 우리가 그런 것들을 걸면서 맹세할 수 없습니다. Не принадлежит нам, поэтому не надо на основе вот этого неба, земли там клясться. 어떤 도시로도 하지 말고 Либо город приводить 네 там, 머리로도 в качестве 말고 голову свою там. 심지어 головой 사람의 머리도 우리가 희고 검게 하지 못해요. Потому что не от человека зависит, да, чтобы сделать волос белым или седым. 사람은 하나님이 없이는 숨조차 쉴 수 없는 존재입니다. Ведь человек такое существо, которое без Бога не может даже дышать. 우리가 가진 모든 것들이 내 것이 아니고 주님의 것이에요. 하나님의 것이에요. Всем, чем мы обладаем, не принадлежит нам. Это дано нам от Бога. 어찌 내 것처럼 그것을 통해서 맹세를 하느냐 그 말이에요. Здесь речь идет о том, как ты можешь клясться небом или землей, там, городом, как будто это твое, и этим ты клянешься. 우리가 가지고 있는 것들은 무엇이든지 Чем бы мы ни обладали, 잠시 하나님께서 우리에게 허락하시고 맡기신 것입니다. это просто Бог вам дал на короткое время, поручил нам. 이게 원래부터 내 것이라고 생각하면 안 되는 거예요. И нельзя с самого начала считать, что оно мое. 자, 그래서 그리스도인들은 오직 너희 말은 옳다 혹은 아니다 이렇게 하라는 거예요. И поэтому христиане даже только говорить да или нет, и все. 여기에서 지나친 것은 다 악으로 쫓아서 나는 것이다 А 그랬어요. что сверх этого, то от лукавых мыслей. 도무지 맹세하지 말라. Вообще не клясться. Не клянись вовсе, написано. Вовсе. 이것이 참된 의라고 했습니다. Вот это относится тоже к истинной праведности. 그 다음에 이제 Далее. 38절부터 С 38 по 42. Вы слышали, что сказано око за око и зуб за зуб? А я говорю вам, не протився злому, но кто ударит тебя правую щеку твою, обрати к нему и левую. И кто захочет судиться с тобой и взять у тебя рубашку, отдай ему и верхнюю одежду. И кто принудит тебя идти с ним одно поприще, иди с ним два. Просящему у тебя дай, и от хотящего занять у тебя не отвращайся. 자, 율법에서 난 의는 Вот праведность от закона 눈은 눈으로 이는 이로 갚으라고 하셨지요. говорит о том, что око за око и зуб за зуб, да? 이것도 오해하면 안 돼요. Вот здесь нам нужно правильно понять. 누구에게 이 말 하신 줄 아세요? Вы знаете, кому были сказаны эти слова? 아이를 가진 여자에게 Женщина, которая беременна ребенком. 아이를 가진 여자의 눈을 상하게 하면 Если вот эта беременная женщина повредить глаз, 눈에는 눈으로 이는 이로라고 이렇게 말한 겁니다. 아무에게나 이렇게 하라는 얘기 когда было 아니에요. сказано, значит, мы можем мстить око за око и зуб за зуб. Это не относится ко всем людям. 출애굽기 찾아보시면 그렇게 돼 То есть в 있어요. исходе книги так и написано. 근데 나는 너희한테 А я говорю вам, 악한 자를 대적하지 말라. не протився вот нечестивому и злому. 자, 그러니까 율법은요. Если закон 눈에는 눈으로라고 얘기를 했는데 говорит око за око, 참된 의는요. а праведность истина говорит, 대적하지 말라. не протився. 오른쪽 뺨을 치면 왼편 Кто 돌려대고 ударит тебе правую щеку, то обрати к нему и левую. 속옷을 가지고자 하면 겉옷을 갖게 하고 Кто захочет судиться, взять у тебя рубашку, отдай ему верхнюю одежду. 우리 가자고 하면 심리를 같이 가라는 Кто 거예요. хочет, кто принудит тебя идти одно поприще, иди с ним два поприща. 그리고 너에게 꾸려고 하는 자를 거절하지 말라 그랬잖아요. И просящему тебя занять хочет, не отвращайся, не отказывай. 이건 바리새인들이 가르치는 율법의 의와는 전혀 다른 겁니다. Видимо, совершенно это отличается от праведности, от закона, чему учили книжники фарисеи. 어때요? 여러분 이렇게 살 수 있겠어요? Но как насчет вас? Вы сможете вот так жить? Мы сможем так жить? 살아요? Сможем, да? 못 살아요. Да, не сможем. 지금 무슨 얘기를 하고 있냐면 А на самом деле о чем идет тут речь? 원수를 갚아서는 안 된다. 원수를 사랑하라는 얘기예요. 지금 Речь идет о том, что нельзя мстить врагам, нужно любить их. 그런데 율법의 의로는 이게 불가능하다는 얘기예요.
Но если основываться на законе, то это невозможно. 그럼 뭐가 가능해요? Тогда что будет возможно? 서기관과 바리새인보다 더 나은 의는 이것이 가능하다고 얘기를 하는 Если 거예요. будет праведность, которая превосходит праведность книжников и фарисеев, вот с этой праведностью можно будет соблюсти. 43절부터 다시 읽어봅시다. Прочитаем 43 стиха. Вы слышали, что сказано: люби ближнего твоего и ненавидь врага твоего. 47절까지 읽으면 А я говорю вам, любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящих вас и молитесь за обижающих вас и гонящих вас. Да будьте сынами Отца вашего Небесного, ибо Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми и посылает дождь на праведных и неправедных. Ибо если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? Не то же ли делают и мытари? И если вы приветствуете только братьев ваших, что особенного делаете? Не так же поступают и язычники. 자, 여기 보면 이제 내 이웃을 사랑하고 내 원수를 미워하라 하였다는 것을 너희가 들었으나 Итак, вы слышали, что сказано: люби ближнего твоего, ненавидь врага твоего. 율법입니다. Это закон. 나는 너희에게 이르노니 А я говорю вам, 원수를 사랑하고 너희를 핍박하는 자를 위해서 기도하라. любите врагов ваших, благословляйте, молитесь за них. 이것은 바리새인보다 더 나은 의에서 나오는 거예요. Вот это все исходит как раз от праведности, да, которая превосходит праведность книжников. 이 사람이 하늘에 계신 아버지의 아들이 된다고 Вот такие 그랬습니다. люди будут сынами Отца Небесного. 자, 결국은 И в итоге, 지금 여기 저 살인하지 말라부터 여기까지는 무슨 얘기하고 있는 거예요? вот до этих слов, да, не убивай, о чем шла речь? 서기관과 바리새인들이 Когда фарисеи и книжники, 율법에서 난 의를 행할 수 있다고 행하라고 너희에게 가르친다. они учат вас, да, что есть такая праведность, основанная на законе, и вы должны исполнять это, жить по ним. 근데 진실은 Но истина заключается в том, 율법에서 난 의를 너희는 지킬 수가 없다. вы не сможете соблюсти вот эту праведность от закона. 이게 첫 번째입니다. Это первый вывод. 그다음 두 번째 진실은 И 뭐예요? вторая истина заключается: 율법에서 난 의로는 천국에 들어가지 못한다. невозможно с этой праведностью от закона войти в Царство Небесное. 그러니까 너희는 반드시 서기관과 바리새인보다 더 나은 의를 가져야만 된다. Поэтому непременно вы должны иметь праведность, которая превосходит всякую праведность книжников и фарисеев. 즉 하나님의 의를 가져야 된다 이 말을 하고 있는 겁니다. То есть вы должны иметь праведность Божью, от Бога 의를 가진 правду. 하나님의 의를 가진 자가 하나님의 아들이다. 천국을 소유할 수 있다 그 Имеющий 말이거든요. праведность Божию как раз является сынами Отца Небесного, то есть может войти в Царство Небесное. 48절입니다. И 48 결론입니다, стих 이게. – это вывод. Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. 그러니까 너는 하나님처럼 온전해야만 되는 것이다. Поэтому вам остается только быть совершенным, как Отец Небесный. 하나님처럼 온전해야만 천국에 들어갈 수 있는 것이다 그 말이잖아요. Здесь имеется в виду, что нужно быть непременно совершенным, как Отец, только тогда сможем войти в Царство Небесное. 가능합니까? 불가능합니까? А это возможно или нереально? 사람으로서는 Но 불가능해요. просто человеку это будет невозможно. 우리가 어떻게 하나님처럼 거룩해질 수가 있겠어요? Во-первых, как мы можем быть такими святыми, как Бог? 그러니까 서기관과 바리새인들이 말하는 그 의보다 더 나은 의가 있어야 된다 그 말이죠. Поэтому остается иметь только лучшую праведность, да, которая превосходит праведность книжников и фарисеев. 하나님의 의를 가져야만 된다는 얘기를 하고 있는 И 겁니다. 이게 지금. речь идет, конечно, только о правде Божией, о праведности Божией. 너는 하나님처럼 온전해야 된다. И будьте совершенны, как Отец 근데 우리는 Небесный. 하나님처럼 온전할 수 없어요. 죄인이니까. Но мы же грешники, мы не можем быть совершенным, как Отец. Да? 율법도 십계명도 지킬 수 없어요. Не сможем соблюсти ни заповедь, ни закон. 그럼 어떻게 하나님의 의를 가질 수 있느냐 그 말이에요. Тогда вопрос, каким образом тоже тогда сможем обрести эту праведность Божью? 회개하고 복음을 믿을 때예요. Когда мы покаемся, уверуем в Евангелие, 믿음으로 с верою. 하나님의 의를 가질 수가 있다고 성경은 얘기하고 있는 겁니다. Библия говорит о том, что с помощью веры вы сможете обрести эту праведность Божью. 율법의 행위에서 난 것이 아니라고 얘기하는 거잖아요. Не отдел закона же говорится постоянно. Да? 그래서 이거를 설명하는 것이 로마서 И 3장이에요. вот это все объясняет как раз послание к римлянам, 3 глава. 로마서 3장 한번 찾아보시죠. Давайте откроем к римлянам главу 3.
страница 190, 3 глава, 로마서 3장 19절 20절. 19 и 20 стихи прочитаем. Но мы знаем, что закон, если что говорит, говорит состоящим под законом, так что заграждаются всякие уста, и весь мир становится виновен перед Богом, потому что делами закона не оправдается пред ним никакая плоть, ибо законом познается грех. 사람은 율법을 지킬 수가 없다. Человек не может соблюсти законы. 율법은 Закон. 사람이 어떠한 죄인인가를 알도록 하는 것이다. Закон помогает человеку познать, какой он грешник. 그래서 율법을 지켜서는 하나님 앞에서 아무도 의롭다 하심을 얻지 못한다. И делами закона, да, соблюдая законы, ни одна плоть не оправдается перед Богом. 도리어 율법을 지키는 사람은 하나님의 심판 아래 있다는 것을 알아야 된다는 거죠. Имеется в виду, что наоборот, человек, который пытается соблюсти закон, он находится под судом Божьим. 21절 읽어보겠습니다. 21 стих. Но ныне, независимо от закона, явилась правда Божия, о которой свидетельствуют закон и пророки. 자, 율법에서 나온 의도 있어요. То есть есть еще правда, которая от закона может быть. 그런데 하나님의 의가 나타났다 지금 이제는. Но теперь, ныне, да, ведь независимо от закона, явилась правда 그러니까 Божья. 사람은 이 하나님의 의를 가져야만 되는 것이다 그 말이거든요. И речь идет о том, значит, человек должен обладать только этой правдой Божьей. 율법의 의로는 천국에 들어갈 수 없다는 겁니다. Потому что законом, да, вот эту правду, правдой закона невозможно войти в Царство Небесное. 22절. 22 стих. Правда Божия через веру в Иисуса Христа во всех и на всех верующих, ибо нет различия. 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아서 믿는 사람에게 하나님의 의를 주신다는 거예요. То есть, если человек верует в Иисуса Христа, через веру в Него дается Божья правда. 이 사실에 праведность. 대해서는 차별이 없습니다. То есть, насчет этого нет никакого различия. 자, 그래서 그러면 이 의를 어떻게 가질 수 있느냐? А как можно обрести эту правду, праведность Божью? 23절부터 С 23 стиха 24절입니다. по 24 читаю. Потому что все согрешили и лишены славы Божией, получая оправдание даром по благодати Его искуплением во Христе Иисусе. 모든 사람이 죄인이에요. То есть все люди грешники, 하나님의 영광에 이르지 못합니다. они все лишены славы Божией. 서기관과 바리새인의 의로도 하나님의 영광에 이르지 못합니다. И с помощью вот этой правды фарисеев и книжников невозможно достичь славы Божией. 율법의 의로도 이르지 못합니다. И делами закона, то ли, или праведности от закона невозможно этого достичь. 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아서 А с помощью искупления во Христе Иисусе. 오직 예수님의 구속을 믿을 때입니다. Только когда мы уверуем в искупление во Христе Иисусе. 예수 그리스도 안에 있는 이 구속은 하나님의 은혜예요. А искупление во Христе Иисусе дано нам уже в виде благодати Божией, 값없이 которое дается даром. 이건 뭐냐면 아무런 행함도 선한 행위가 없이 그 То 말이에요. есть иметь оправдание даром означает, что без всяких дел с нашей стороны, от нас, 의롭다 하심을 얻은 자가 되었느니라. получая оправдание даром. 이것이 참된 의를 가진 사람이에요. Вот эти люди, как раз имеющие истину правды Божью. 왜 값없이 그랬을까요? Почему написано даром? 이거는 공짜라는 말이 아니에요. Это не означает, что просто даром дается без всякого даром. 예수 그리스도의 구속의 은혜는 너무나 값지기 때문에 Дело в том, что искупление во Христе Иисусе является слишком ценным, драгоценным. 어느 누구도 이 값을 치를 수가 없어요. И никто не сможет заплатить за этот дар. 그래서 그냥 주시는 거예요. Поэтому дается даром. 왜? просто. 우리에게는 이것을 살 능력이 Потому 없거든요. что у нас нет искупить чем-то от себя, выкупить это 그럴 искупление. 힘이 전혀 없기 때문에 Мы беспомощны в этом плане абсолютно, поэтому 그러니까 선물로 주시는 Поэтому 거예요. просто в виде дара дается и все, принимайте. 선물로 주셨으니까 믿음으로 예하고 받는 거예요. Поскольку дается дар, мы просто говорим, веру говорим, да, Господь, и принимаем. 그 사람이 의롭다 하심을 얻은 거예요. Этот человек будет оправдан. 왜 의롭다고 하셨느냐? И почему он сказал, что вы теперь оправданы? 이 사람은 율법에서 난 의가 아니고 Потому что у него правда, да не от закона теперь. 예수
그리스도의 구속으로 말미암은 하나님의 의를 받았기 때문이에요. Он принял вот эту правду Божию, да, искуплением во Христе Иисусе и верою. 우리를 구속하기 위해서, Для того, чтобы искупить нас. 우리에게 하나님의 의를 주시기 위해서 Для того, чтобы дать нам правду Божью. 예수님이 십자가에서 피 흘리신 거거든요. Иисус же пролил для этого кровь на кресте. 25절입니다. 25 стих. Которого Бог предложил в жертву умилостивления в крови Его через веру для показания правды Его, прощения грехов, соделанных прежде. 죄인인 내가 의로우신 하나님과 화목하도록 하기 위해서 Для того, чтобы я, грешный человек, достиг примирения с праведным Богом. 예수님을 화목 제물로 세우신 И 거예요. Бог предложил жертву Иисуса Христа для умилостивления. 그래서 하나님이 자신이 어떻게 의로운가를 на타내셨고, И Бог сам явил, да, какой Он праведный. 26절 Это 읽어보시죠. 26. Во время долготерпения Божия, показанию правды Его в настоящее время, да явится Он праведным и оправдывающим верующего Иисуса. 그래서 예수 믿는 자를 의롭다 하기 위해서입니다. Для того, чтобы оправдать верующего в Иисуса. 자, 27절, 28절입니다. 27-28. Где же то, чем бы хвалиться, уничтожено? Каким законом? Законом дел? Нет, но законом веры. Ибо мы признаем, что человек оправдывается верой, независимо от дел закона. 사람이 하나님께로부터 의롭다 하심을 얻는 것은 То, что человек оправдывается от Бога верою, 율법의 행위에 있지 않아요. независимо от дел закона, 믿음으로 된다는 것을 바울이 인정한다 а 그랬습니다. только верою, да, говорит об этом Павел. 이와 같이 하나님의 의를 가진 사람이 Вот таким образом человек, имеющий правду Божью, 믿음으로 갖게 된 사람입니다. то есть это человек, который искуплен верою. 그 사람이 어떻게 살까요? И как этот человек будет дальше жить? 의로운 삶을 사는 거예요. Будет жить праведной жизнью. 즉 선행은 믿음의 결과로 뒤따라 나오는 겁니다. То есть вот эти добрые дела, они являются просто результатом уже нашей веры, они автоматически последуют. 구속 얻은 믿음이 없이 나온 선행은 Потому что вот эти добрые дела, которые не основаны на искупленной вере, 여전히 사람의 죄악된 본성에서 나온 오염된 의, 왜곡된 의라는 걸 알아야 돼요. это просто искаженное какое-то оскверненное вот это вот благо, да, которое исходит от грешного человека, неспасенного. 이건 하나님께 받아들여지지 않습니다. И это добро, оно не будет принято Богом, признано. 어떤 의를 받아들이시느냐? Вот какую же правду Бог принимает? 참된 의, 하나님의 의에서 나온 의로운 행동을 받는 거예요. Он принимает истинные дела, основанные на нашей истинной правде Божией, оттуда исходящей. 그래서 마태복음 지금 5장 우리가 읽었던 17절부터 48절까지는 Вот то, что мы читали от Матфея 5 главу, с 17 стиха по 48. 서기관과 바리새인의 의하고 하나님의 참된 의를 대조시켜서 설명을 한 거예요. Там идет 하나님의 의가 무엇인지. противопоставление, да, сравнивается, в чем заключается праведность книжников и фарисеев и праведность Божья. 그래서 5장은 예수 그리스도께서 참된 의가 무엇인가를 설명을 하고 있는 겁니다. Итак, 5 глава посвящена объяснению, да, Иисусом Христом, в чем заключается истинная праведность. 첫 번째 우리가 지난번에 했던 얘기 기억해 보셔요. Давайте вспомним то, что мы говорили первый раз. 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 저희 것임이라. Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. 가난하다 그 말은 Вот это слово нищие. 무언가가 없다, 필수적인 것이 없다 그 말이에요. Это означает, что у человека нет самого необходимого, чего-то нет, необходимого. 근데 뭐가 없을까요? А чего же нет у него? 무엇이 없어서 심령이 가난할까요? Чего же у него нет, что он считается нищим духом? 하나님의 의가 없어요. Правды 하나님의 Божьей 의가. у него. В этом 하나님의 의가 заключается. 없기 때문에 심령이 가난한 거예요. У него нет этой правды Божьей, поэтому дух в нищем состоянии. 그래서 사람이 영적으로 가난하다 그럴 때 И когда мы говорим, что человек нищий духом, в духовном плане нищий, 기본적으로 꼭 있어야 되는 하나님의 참된 의를 갖지 않았기 때문에 가난한 거예요. он нищий, потому что у него нет самого главного, это правды Божьей. 그리고 그 사실을 알아야 И мы должны знать об этом факте.
천국이라는 선물을 받게 되는 Тогда 거예요. в виде дара мы получим Царство Небесное. 자기가 영적으로 가난하다, 하나님의 의가 없다는 사실을 모르는 사람은 Но человек, который не осознает, что у него нет вот этого самого необходимого, не знает, что он должен иметь правду Божью, 천국에 갈 수 없습니다. 들어가지 못합니다. он не сможет войти в Царство Небесное. 어떤 종교 생활을 해도 Какую бы религиозную жизнь он ни вел, 하나님을 믿어도 уверует в Бога, да, 인생을 선행으로 가득 채워도 и наполнит добрыми делами всю свою жизнь, 여전히 가난해요. но все так же он будет нищий духом. 왜? Нищий. Почему? 하나님의 의가 없기 때문에. Потому что нет у него этой правды Божьей. 그래서 하나님의 의로만 우리의 심령은 채워질 수 있는 심령의 가난함이 채워질 수 있는 겁니다. То есть нищета духа сможет быть наполнена или восполнена только благодаря правде Божьей. 많은 사람들이 이 사실을 모르고 Многие люди не знают об этом. 헛된 율법의 행위에 빠져 있는 거예요. И попали вот эти вот пустую, вот ненужные дела закона. 그러니까 율법과 십계명을 지키라고만 얘기할 수밖에 없어요. Поэтому остается говорить, что нужно соблюдать эти законы, 10 заповедей. 그것이 바로 서기관과 바리새인에게서 나온 의에 불과한 Но 겁니다. это же как раз и есть праведность книжников и фарисеев, 결단코 천국에 들어가지 못하리라 이렇게 с 돼 помощью 있잖아요. которой ни в коем случае не войдут в Царство Небесное. 자, 그 다음에 이제 6장을 들어가면은 А если пойти уже дальше, 6 главу, 하나님의 참된 의를 가진 사람은 говорится о том, что человек, уже обладающий истинной правдой Божьей, 자, 이제 하나님의 의인으로 인정을 해주시죠. так, смотрите, вот Бог признает его праведным. 자, 그 사람은 어떻게 사는가 하는 문제예요. И тут затрагивается вопрос, как такой человек должен жить. 자, 마태복음 6장 보시면 Приступаем к 6 главе от Матфея. 마태복음 6장 1절 읽어보겠습니다. Первый стих прочитаем. «Смотрите, не творите милостини вашей пред людьми с тем, чтобы они видели вас, иначе не будет вам награды от Отца вашего Небесного». 그리스도인의 생활 속에서, 의인의 생활 속에서 참된 의는 어떻게 실천이 되느냐 그 말이에요. Тут идет вопрос, да, смотрится, как же притворяется на практике истинная правда Божия у человека, рожденного свыше, да, который имеет эту правду Божию. 의는, 하나님의 의는 어떻게 실천이 되느냐? Как же можно притворить на деле правду 여기 Божию? 주의해야 될 것. На что мы обратить должны внимание? 사람에게 보이려고 하느냐? Перед людьми хотите показаться, 혹은 да? 하나님 앞에서 행하느냐가 Либо, 문제입니다. допустим, перед Богом вы хотите показаться. 자, 그러니까 의를 어떻게 행하라고요? Как нужно творить эту правду? 사람에게 보이려고 하지 말라. Не перед людьми, чтобы показаться им. 많은 사람들이 이와 같은 오류에 빠지거든요. Многие люди как раз впадают в эту ошибку подобную. 그리스도인의 생활에서 실천되는 참된 의는 사람들에게 보이려고 하는 것이 아니고 하나님 앞에서 하는 일이라는 걸 기억하라는 거예요. Мы должны помнить о том, что если мы христиане, да, ведем христианскую жизнь, тогда вот эту правду Божию мы должны творить не перед людьми, а перед Богом. 그래서 То есть 6장 2절부터 이제 무슨 얘기가 나오냐면 со 2 стиха далее о чем идет речь. 너희가 구제할 때에는 Когда вы творите милостыню, 5절에 너희가 기도할 때에는 либо в 5 стихе, когда вы молитесь, 그 다음에 16절에 너희가 금식할 때는 16, когда поститесь. 이렇게 쭉 얘기하고 있는 Вот так 거예요. вот подробно объясняется. 참된 의가 어떻게 삶 속에서 나타나느냐 그 말이에요. Как же проявляется истина, правда Божия в нашей жизни, христиан? 여기 이제 1절부터 18절까지는요. С 1 стиха по 18 стих, 구제할 때, 기도할 때, 금식할 때 когда 그랬잖아요. творим милостыню, молимся, постимся. 이거는 예배 속에서 하나님과 관계 속에서 어떻게 나타나느냐 그 말이에요. Речь идет о том, как это все проявляется в отношении с Богом. 자, 그 다음에 19절부터는 19 стиха. 너희를 위하여 보물을 땅에 쌓아두지 말라. Не собирайте себе сокровищ на земле. 세상과 관계 속에서 참된 의는 어떻게 나타나느냐? Здесь уже рассматривается вопрос, как проявляется правда Божия, истина, да, в отношении к миру. 그다음에 С миром. 7장 1절에는요. А в 7 главе, уже в 1 стихе, 비판을 받지 아니하려거든 не 비판하지 судите, 말라. да не судимы будете. 즉 사람들과의 관계 속에서 참된 의는 어떻게 나타나느냐 그 말이에요. Теперь уже проявление вот этой истины, правды Божией в отношении с людьми 그래서 рассматривается. 첫 번째로 Итак, первое, 하나님과 관계 속에서 вот в отношении с Богом, да, 참된 의는 어떻게 실천이 되느냐? как истинная правда притворяется. 자,
자, 거기 2절부터 이제 4절 봅시다. 6 глава, со 2 по 4 стихи. 구제할 때입니다. Вот когда творишь... Итак, когда творишь милостыню, не труби перед собою, как делают лицемеры в синагогах и на улицах, чтобы прославляли их люди. Истинно говорю вам, они уже получают награду свою. У тебя же, когда творишь милостыню, пусть левая рука твоя не знает, что делает правая, чтобы милостыня твоя была в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. 자, 여기 보면은 외식하는 사람들은 Вот те люди, которые являются лицемерами, 사람에게 영광을 얻으려고 해요. они хотят, чтобы прославляли их люди, да? 그래서 나팔을 И 불어요. вот они трубят поэтому. 근데 참된 은은요. А вот истинная правда, 사람에게 보이려고 하지도 않고 나팔도 불지 않아요. она не будет ни трубить, ни делать того, чтобы прославлять, чтобы люди прославляли их. 구제를 했는데 Вот если сотворили милостыню, 나팔을 분 사람 человек, который трубит, да, перед собой, 상이 없어요. то есть он награды лишается уже. 그럼 사람에게 보이려고 한 사람 И человек, который перед людьми это делает, 이 세상에서 사람들의 칭찬을 받을 수 있지만 может быть, в этом мире он будет, как бы, люди будут хвалить его, 하나님께는 받을 것이 아무것도 없어요. но от Бога он уже ничего не получает, нечего будет получать. 그래서 사람에게 보이려고라는 이 말이 키워드가 되는 거예요. 6절에. Поэтому ключевым словом в 6 стихе является, когда ты, в 6 главе является, когда ты делаешь перед людьми. 그래서 오른손이 하는 일을 왼손이 모르게 하라. И пусть, когда творишь милостыню, пусть левая рука твоя не знает, что делает правая. 은밀하게 하라 그 То 말이에요. есть имеется в виду, ну делай 자, это 보세요. тайне. 오른손이 하는 일을 왼손이 모른다. 가능해요, 불가능해요? Вообще это возможно, когда вот левая рука что-то делает, что правая рука не будет знать. 그럼 이거 어떻게 Ну 실천할까요? как это можно притворить тогда? 왼손이 하는 일을 오른손이 모르게 Что 하라. левая рука делает, пусть правая рука не знает. 방법은 딱 한 가지밖에 То 없어요. есть только один способ. 뭐 해야 될까요? Что нужно делать? 내가 한 것이 무엇일지라도 Вот что бы я ни делал от себя, да, что я 하는 не делал. 즉시 잊어버려요. Сделал и тут же забыл. 그 기억에 담아두지 마세요. Ну, не вспоминать, не оставлять это в памяти. 그걸 기억에 담아두면 Потому что если все это сохранить в памяти, то, что ты сделал, 사람에게 서운한 생각이 들 수도 있고 тогда, может быть, у тебя будет какая-то обида по отношению к человеку, которому ты сделал 저 что-то. 사람은 도움을 받고도 참 Скажете, неблагодарный какой-то он. 감사하다는 말도 안 하네. Я ему столько добра сделал, а он даже ни одного слова благодарности не 내가 이렇게 сказал. 사람들을 도왔는데 왜 다른 사람들은 알면서도 아무 말도 안 하지? Либо я так помог такой людям, да почему другие, видя все это, ничего не говорят, ни слова, никакой слов похвалы. 욕심적인 생각에 계속 Вот 시달리게 эти 될 вот 거예요. плотские, да, всякие мысли без 그래서 конца будут возникать. 주 안에서 바르게 사는 방법 И поэтому вот как научиться жить правильно перед 한 Господом? 가지. Один есть. 무언가 선한 것을 했다면 Если сделали какое-то добро, совершили, 그것이 무엇이든지 что бы это ни было, 즉시 잊어버리세요. тут же забываем. 그게 제일 좋은 거예요. Это самый лучший 그것이 способ. 가장 안전한 겁니다. Это самый безопасный способ. 빌립보서 3장의 사도 바울이요. В Филиппийцам 3 главе апостол Павел, 바울이 복음을 위해서 그렇게 최선을 다해서 살았지만 вот Павел сделал все возможное от себя для благовествования, да? 뒤에 있는 것은 다 잊어버린다 그랬죠. Но он же говорит, что забывая заднее, то есть все, что было в прошлом, он все 자기가, забывает. 자기가 행한 모든 것도 다 잊어버리고 아무것도 안 한 것처럼 생각해요. Он считал, что то, что он сделал, он все забыл об этом, как будто ничего не делал. 그리고 앞을 보고 표대를 향해서 나아간다 И он 이렇게 простирается 있거든요. вперед, да, вот к цели своей, бежит. 그리스도인들은요, 자기가 한 것은 무엇이든지 잊어버리세요. 선한 것이라고. Если мы христиане, что, какое бы доброе дело ни сделали, забудьте. 이것을 못하니까 Вот когда вот мы в этом плане не можем 그렇게 этого 안 하니까 сделать, 마음에 자꾸 사람들이 문제가 되는 거예요. терпим поражение, и поэтому у нас всегда какие-то проблемы между людьми. 빌립보서 3장 한번 찾아보세요. Давайте вспомним Филиппийцам 3 глава. Страница 242. Филиппийцам, глава 3. 9절 읽어보면 9 стих. Нашли? И найтись в нем не со своей праведностью, которую от закона, но с той, которая через веру во Христа, молясь праведностью от Бога по вере.
바울은 우리처럼 율법에서 난 의를 가진 것이 아니고 하나님의 의를 가졌어요. 그리스도를 믿음으로 말미암아. Вот Павел через веру в Иисуса Христа, да, он имел уже праведность от Бога, да, через веру, 자, 그러면 не от закона. 이렇게 믿음으로 하나님께로서 난 의를 가진 자로서 Итак, как человек, который имеет праведность от Бога, да, через веру, 13절부터 15절입니다. с 13절에서 13 по 15절, 15 читаем. 16절까지네요. С 13 по 16. «Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забывая заднее и простираясь вперед, стремлюсь к цели, почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Итак, кто из вас совершен, так должен мыслить. Если же вы о чем иначе мыслите, то и это Бог вам откроет. Впрочем, до чего мы достигли, так и должны мыслить и по тому правилу жить». 이 바울의 방법을 선택하세요. Выбирайте такой же метод, как у Павла. 나는 아직 내가 잡은 줄로 여기지 아니하고 Я не почитаю себя еще достигшим, 오직 한 일, 즉 뒤에 있는 것은 잊어버리고 а только забывая заднее, 앞에 있는 것을 잡으려고 표대를 향해서 나간다. простираюсь вперед, стремлюсь к цели. 그래서 뒤에 것은 다 잊어버려요. То есть то, что было в прошлом, все забудем. 이것이 지혜입니다. В этом будет мудрость. 우리가 어디까지 이르렀던지 간에. Вот независимо от того, до чего мы достигли уже. 그래서 사람은 Ведь человек, 새로운 성품도 구원받은 사람은 새로운 성품도 있지만 после спасения, да, он обретает какие-то новые качества, тем не менее, 옛 본성이 죽은 게 아니고 여전히 존재해요. вот у него прежняя натура, да, греховная, она все равно, она же не умерла, она существует все так же. 죽은 것으로 여기라고 했지 죽었다고 말한 적 없어요, 주님이. То есть Господь говорит, что почитайте мертвым, но Он не говорит, что все это умерло у вас. 근데 이 녀석이 살아서 꿈틀거리잖아요. Но вот это вот, она живет, да, и начинает там приходить в движение иногда. 자꾸 자기를 높이려고 해요. Все время хочет себя возвысить. 사람들에게 칭찬받고 싶어 하고요. Чтобы люди хвалили его. 사람에게 드러내고 싶어 하고요. Хочет показать перед людьми что-то. 거듭났을지라도 이 죄성이 끊임없이 꿈틀거리고 있거든요. Даже после рождения свыше, вот эта греховная сущность, она без конца, она приходит в движение. 그래서 자칫하면 사람에게 보이려고 의를 행할 수가 있습니다. И поэтому чуть что, человек тоже может сделать что-то такое, показаться, сделать видео перед людьми. 그래서 무엇이든지 사소한 것이라도 주 안에서 그것을 다 잊어버리세요. Поэтому даже что-то малейшее, что-то мы сделали, все забудем в Господе Иисусе. 그것이 가장 안전하게 되는 Это 일이에요. будет самый безопасный метод у 그래서 вас. 질문은 딱 한 가지. И поэтому вопрос только один. 내가 주 안에서 무엇을 하든지 Что бы я ни делал в Господе Иисусе, 내가 사람에게 보이려고 했느냐 하나님께 보이려고 я сделаю это для того, чтобы показаться перед людьми, либо пред Богом. Для Бога сделал. 만약에 사람에게 보이려고 한 것이라면 Если посчитаю, что я это сделал, чтобы показаться перед людьми, 그 사람은 나팔을 불게 될 거예요. тогда, получается, я трубил перед ними. 나팔 불겠죠. 다른 사람이 трубил. 알아주기를 바랄 То есть 거예요. я хотел, чтобы другие люди это признали, 그리고 похвалили. 내가 선을 베푼 사람의 반응을 살피게 될 거예요. 반응. Я буду ожидать реакции вот от того человека, которому я совершил добро. 기대하지 마세요. Но давайте не будем этого ожидать. 잊어버리라 그 말은요. Просто забудем. 내가 선을 베푼 사람이 반응도 생각할 필요 없어요. И не надо вспоминать даже о той реакции человека, которому вы совершили добро. 다른 사람의 반응도 필요 없어요. Да не нужны нам реакции других людей. 그리고 마음 안에서 스스로 올라오는 것도 통제해야 됩니다. Мы должны уметь контролировать то, что как бы исходит из нашего сердца. 시체가 일하려고 움직이려고 하네 그렇게 생각합니다. 시체가. Вот читайте так, что вот как-то труп хочет тут ожить и что-то 우리 옛 хочет делать. 본성은 예수 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다. Потому что вот наша греховная сущность, она распята вместе с Иисусом на 이미 кресте. 죽었다고 여겨야 되는 거예요. Нужно считать, что все это умерло, стало мертвым. 죽은 시체가 왜 자꾸 Почему вот 움직이려고 этот 그래요? мертвый труп хочет без конца что-то приходить в движение? 그래서 그리스도인은 자기가 어떠한 상태인가를 정확하게 알아야 То 됩니다. есть христианин должен четко знать, в каком состоянии, положении он 그래서 находится. 참된 의는 Поэтому, итак, истинная правда Божья. 오른손이 하는 것을 왼손이 모르게 하는 겁니다. Она делает так, что делает левая рука, правая рука не будет знать. 그런데 율법에서 난 의는요. Но вот это правда от закона. 오른손이 하는 일을 반드시 왼손이 알아야 돼요. Нужно то, что делает правая рука, чтобы левая рука непременно об этом знала. 맞죠? Так ведь? 자, 그 다음에 Далее, 5절부터 с 5 стиха, 6 главы от Матфея, 5절부터 8절까지 по 8.
Читаем. И когда молишься, не будь как лицемеры, которые любят в синагогах и на углах улиц, останавливаясь молиться, чтобы показаться перед людьми. Истинно говорю вам, что они уже получают награду свою. Ты же, когда молишься, войди в комнату твою и, затворив дверь твою, помолись к Отцу твоему, который в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. А молясь, не говорите лишнего, как язычники, ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. Не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду, прежде вашего прошения у Него. 자, 외식하지 말라 기도할 때에. Не будьте как лицемеры, когда молитесь. 외식이라는 것은 사람에게 보이려고 하는 거예요. Лицемерие – это когда хотим показаться перед людьми. 사람들이 보는 앞에서 드러나게 하려고 해요. Да? Чтобы люди это видели, чтобы я хочу явить это. 이미 사람들에게 칭찬받음으로써 상은 받았어요. Если люди уже хвалят тебя, значит, ты уже получил награду свою. 근데 하나님께는 받을 게 아무것도 Что 없어요. от Бога уже тебе нечего получать. 그럼 기도할 때 어떻게 하느냐 참되는 И когда, если у тебя истинная правда, как нужно молиться? 은밀하게 보시는 하나님 아버지께 하는 거예요. Ты молишься вот этому Отцу, который в тайне. 그래서 은밀하게 합니다. 조용히 합니다. То есть 조용히. тайно, тихо молимся. 그래서 드러내려고 하지 않아요. Не нашего все являть это наружу. 그 다음에 이제 기도하면서 И вот молясь, 하나님 이 문제 좀 해결해 주세요. 도와주세요. мы можем сказать: Господь, ты помоги мне решить эту проблему. 근데 해결 안 해주실 것 같으니까. Но тебе кажется, что Бог не решит эту проблему. 10분 뒤에 또 해요. Через 10 минут опять говоришь это то же самое. 5분 뒤에 또 해요. Через 5 минут опять повторяешь. 그게 믿음이 아니잖아요. То здесь нет веры тогда, да? 물론 꾸준히 이루어질 때까지 기도하는 건 맞지만 Конечно, правильно, что мы должны без конца молиться, пока не исполнится. 여기 중언 부언 그랬죠. Но здесь говорится: не 이방인처럼. говорите лишнего, как язычники. 여기 중언 부언이라는 게 무슨 말이에요? Что означает лишнего? Что здесь имеется в виду? Лишнего. 불필요한 거. 예, 예. 자, 헛된 말. Вот эти суетные слова, 근데 그 да? 다른 의미도 있어요. Ненужные слова. Но есть тут еще другое значение: не говорите лишнего. 똑같은 말을 반복해서 Повторяясь, 계속하는 одни и 거예요. те же слова говорить. Вот что означает: не говорите лишнего. Повторяясь, одно и то же. 이것이 헛된 거예요. Это все суетное, 그래서 лишнее. 하여튼 헛된 말 할 필요 없고요. Не нужно говорить лишнее, значит. 기도를 아름답게 하려고 노력하지 마세요. И не нужно стремиться вот молиться прекрасными словами, прекрасно. 특히 사람들 앞에서 대표로 기도하게 될 때에 Особенно, когда вас попросят помолиться перед людьми. 아름다운 말로 기도하려고 하지 마세요. Не надо стараться говорить красивыми словами. 기도에도 사치가 있어요. Потому что и в молитве бывает элемент роскоши 물에 иногда. 빠진 사람이요. Вы представляете, человек, который сейчас утопает, 살려주세요 하면 되는 거지. ему достаточно сказать: спасите меня. 또 하나님에 대해서 막 칭찬을 한 다음에 Он же не будет сначала там много хвалебных слов говорить в адрес Бога, 그 다음에 살려주세요 а 합니까? потом будет говорить: спасите меня. 그거 아니잖아요. Нет, не так же происходит. 있는 그대로 Вот 진실한 так, как 말이 есть, от 되는 всего 거예요. сердца искренними словами помолиться. 자, 그리고 말 많이 해야 들어주는 거 아니에요. И же в многословии своем будут услышаны, думает, да? Нет же. 기도를 막 그냥 Когда 몇 молишься, 시간씩 해야 들어줍니까? 소리 지르고 неужели Бог услышит только, когда ты несколько часов молишься с громким криком, взывая к Нему? 이상한 기도 습관 가진 사람들이 의외로 참 많더라고요. К сожалению, очень много людей, вопреки ожиданию, у которых очень странная привычка молиться. 구원 얻은 사람이 Если человек получил спасение, 진실한 마음으로 когда он с искренним сердцем, 간절하게 필요한 것들을 구하면 되는 겁니다. вот то, что ему нужно сейчас, да, вот то, что нужно, он помолится, этого достаточно. 거기에는 어떤 꾸밈이 있어서는 안 돼요. И не надо приукрашивать чего-то там. 그래서 이제 여기 은밀하게 해야 되고 И так нужно делать в тайне. 그 다음에 이제 그러므로 너희는 이렇게 기도하라 И 그랬죠. потом говорит: молитесь же так. 자, 이것은 Это, 주 기도 문이에요, 주님의 기도예요. как вы думаете, это молитва Господня или молитва Отче нашего? 뭐예요? 주님이 하신 기도입니다. Это просто молитва от Господа, Он так молился. 그러지 기도 문이라는 형식이 Но это не 아니에요. значит, что это как бы образец именно молитвы, да? Молитвы.
주님이 이제 이렇게 기도하라고 했어요. Когда Господь говорил, молитесь же так, 자, 근데 이렇게 기도하라 그랬을 и 때, когда Он сказал, молитесь же так, вот это слово так, 그때요 그리스도인들이 모일 때마다 이것을 означает ли 반복해서 это, 암송하라는 말 что 아닙니다. когда христиане собираются каждый раз, вот это наизусть заучили и прочитывали эту молитву? 그런 뜻은 전혀 아니에요. Нет, абсолютно здесь не вкладывается этот смысл. 무엇을 기도해야 될 것인지 Здесь говорится о том, о чем вы должны молиться. 그걸 얘기해 준 거예요. Вот об этом Он говорит. 자, 여기 보시면 Вот смотрите. 하늘에 계신 우리 아버지여 Отче наш, сущий на небесах, 이름이 거룩히 여김을 да святится 받으시오며. имя Твое. 자, 첫 번째 하늘에 계신 итак, 우리 아버지여. Мы говорим, что Отец наш, сущий на небесах. 하나님이 내 아버지가 된 적이 있습니까? А вот был такой момент в моей жизни, что Бог стал моим отцом. 하나님의 자녀로 태어난 적이 있느냐? Было ли мое рождение как дитя Божие? 태어난 적도 없는데 Когда не было такого рождения, да? 하나님의 자녀가 된 적도 없는데 Ты не становился детем Его Божьим. 하늘에 계신 우리 아버지여. И когда обращаешься в молитву, говоришь, Отче наш, сущий на небесах. 자기 아버지 불러야지 왜 옆집 Да? 아저씨 이름 불러? Получается, не чтобы своего отца звать, он зовет соседского отца. 자기가 하나님 자녀 된 적도 없는데 Если 아버지 он не 그러면 становился детем Отца Небесного, да, как он может говорить так, обращаться? 기본적으로 기도는 Как правило, вот молитва, 하나님의 자녀가 아버지에게 하는 거예요. когда вот дети Божьи обращаются в молитве к Отцу Своему Небесному. 그래서 자기가 누구인가를 먼저 정확하게 해야 됩니다. Поэтому четко нужно знать, кем он является перед Богом. 이름이 거룩히 여김을 받으시오며. Да святится имя Твое. 하나님의 이름을 거룩하게 여긴다 그 말이 뭐겠어요? Это что означает, что я освящаю или, да, для меня имя Бога является святым. Что это? 하나님이 이름이 거룩해지려면 Чтобы светилось имя Господа. 내가 거룩하게 살아야 되는 거예요. То есть я должен жить вот этой святостной жизнью. 거룩하게 살지도 А 않으면서 когда нет у меня в моей жизни этой 하나님의 святости, 이름을 거룩히 여김을 받기를 바란다 말도 안 и 되죠. желаю, чтобы имя Господа светилось, это абсурд. 즉 거룩하게 살면서 기도하는 거예요. То есть, 거룩하게 когда мы 살면서. живем вот этой святой, святостной жизнью, освященной жизнью, да, и молимся вот так. 우리 그 언어 속에 Вот в нашем языке, 하나님의 이름을 가볍게 하는 것들 많아요. как часто мы имя Господа произносим в суе, да? 우리 조금 무슨 일이 잘 되면 뭐라 그래요? Когда что-то у нас хорошо получается, что мы тут же говорим? 슬라바 보고. Слава Богу. 진짜 하나님 영광에서 살아요? Действительно, мы живем для славы Божьей. 하지도 않은 진짜 하나님 영광에서 Да? 살지도 Когда мы 않으면서 вообще не славим своей жизни Бога, еще говорим эти слова, 슬라바 보고 하는데 слава Богу. 물론 그것이 아우 잘 됐네요 뭐 이런 정도 의미겠지만 Ну, конечно, я понимаю смысл этих слов, когда говорите, как хорошо получилось у меня там. Еще 사실은 그런 표현들 합당치 않아요. А фактически вот такие вот выражения, они недостойны. 하나님의 자녀가 된 적도 없고 Когда человек не становился детем Божьим, не 하나님 был, 뜻대로 살지도 않으면서 вообще не живет по воле Божией, 입에다가는 а на 그냥 устах у него без конца эти слова, 하나님 입에 달고 살아요. он живет с этими словами на устах своих. 실제로 하나님의 이름이 거룩히 여김을 받기를 기도한다면 그 사람은 하나님의 뜻을 따라서 순종하며 거룩한 삶을 살아갈 것이 맞습니다. Если я действительно хочу в молитве своей, чтобы светилось имя Господа, тогда я буду стараться жить освященной жизнью, да, стараюсь жить по воле Божией. 그다음에 나라가 임하옵시며. Да придет царствие Твое. 우리는 거꾸로 하고 있어요. А мы наоборот делаем. 나라가 임하기를 원해요. 우리가 그 나라로 가기를 원해요. Мы хотим, чтобы пришло это Царство Божие, да, либо хотим пойти туда, в это Царство Божие. 사람들이요. Вот люди как? 죽으면 천국 간다고 그래요. Они говорят, что после смерти они пойдут в это Царство Божие. 근데 성경은 반대로 А Библия 얘기하는데 тут наоборот говорит. 우리가 가는 것이 아니고요. Не мы сначала должны войти, 주님의 나라가 임하는 а 거예요. Царство Божие должно прийти должно. То есть получается наоборот у нас. 하나님 나라가 임한다 그 말이 И 뭐겠어요? поэтому эти слова «да придет Царствие Твое» что означает? 원래 나라라는 말은 Вообще слово «царство» 통치라는 말이에요. это 다스리다. имеется в виду правление, 하나님의 господство. 나라가 나에게 어떻게 임해요? Как может прийти это Царство Божие ко 이 мне? 땅에 살면서 내가 하나님 말씀에 순종하고 살아갈 때에 Когда я живу на этой земле, живу соблюдая Слово Божие, 하나님의 나라가 내 안에 있는 것이고 тогда вот это Царство Божие уже внутри меня. 내 삶 속에서 하나님의 나라가 임하는 거거든요. И
получается, в моей жизни это Царство Божие присутствует. 그래서 뜻이 땅에서 하늘에서 이룬 것처럼 땅에서도 이루어지이다 그랬으니까 Когда сказано, да будет воля Твоя и на земле, как на небе, 우리가 땅에서 사는 동안에 пока мы живем на этой земле, 하나님의 뜻을 이 땅에서 이루고 살아가야 되는 게 맞아요. это будет правильно, если мы будем жить, живя на этой земле, исполняя волю Бога. 어떻게 해서든지 하나님의 말씀의 울타리 안에서 살아가려고 해야 되는데 Нужно любым путем постараться жить внутри этого Слова Бога, Божьего. 그런데 그런 것은 생각지도 않고 Но когда мы даже не размышляем над этим, 주일에 모이면은 줄줄줄줄 이거 외우고 있어요. и когда собираются в воскресные дни на богослужение, заучивают автоматически эту молитву Господь. 오늘 하루의 내 생활도 И если даже сегодняшняя моя жизнь, 하나님의 뜻이 이 땅에서 이루어지는 쪽으로 나아가야 되는 게 맞습니다. насколько же моя жизнь сегодняшняя соответствует исполнению воли Божьей. 11절에 보면 11 стих. 오늘날 우리에게 일용할 양식을 주옵시고 насущный дай нам на сей день. 일용할 양식을 달라 그랬어요. Просим дать нам хлеб насущный. 먹을 것 달라 그랬어요. То есть что-то связано с едой. 근데 조금 생각해 봐야 돼요. А тут давайте немножко подумаем. 누구에게 주라 그랬어요? Кому этот хлеб мы просим? 나에게예요, 우리에게예요? Нам или себе? Нам? 우리예요, 우리. Нам написано. 나 Да? 먹을 것 달라가 아니고 Чтобы иметь в виду не нам, 우리에게. а не тебе там или кому-то, а нам. 그 무슨 말이에요? Что означает нам? 우리 중에서 Что среди нас 어려움을 겪는 사람, вот те, которые испытывают нужду, трудности, 돌아보라는 얘기예요. чтобы на них обратили внимание. 먹을 것이 없어서 От того, что у них нет еды, 무언가 궁핍해서 что в чем-то они испытывают нужду, 무언가 필요해서 что-то им нужно, необходимо. 구제와 관련이 되는 거예요. То есть 구제와. это связано с совершением милости и оказанием помощи. 그래서 우리입니다. 나가 И 아니에요. поэтому нам, 내 아니, 개인의 먹을 거리를 달라는 얘기가 아닙니다. это не означает этот стих, что я прошу что-то дать мне лично. 자, 그 다음에 12절에 보면 12 стих. 우리가 우리에게 죄 지은 자를 사하여 Прости 준 нам 것 같이 долги 우리 наши, 죄를 사하여 как и 주옵소서. мы прощаем должникам 자, нашим. 이건 자녀에게 하는 말이니까 Ведь поскольку эти слова обращены к детям, 자, 이거는 교제를 위한 거예요. это все для общения. 그래서 우리에게 죄 지은 내가 주님께로부터 죄 사함을 받았기 때문에 Поскольку я получил от Господа прощение моих грехов, да, 우리 편에서는 то есть с моей стороны теперь мы должны... 다른 사람들을 용서해야 되는 문제가 있는 거예요. 용서. Проблема в том, что мы теперь должны прощать других людей. 그래서 다른 사람을 용서하고 사랑하는 데 나아가야 То есть мы должны прощать других людей, любить. 하나님과 올바른 교제 가운데 들어가는 И 겁니다. входим тогда в правильное общение с Богом. 여기서 우리 죄를 사하여 준다는 말은 Вот эти слова «прости нам грехи» или «долги наши» 친밀한 교제를 위한 거예요. здесь имеется в виду близкое общение с 구속을 Богом. 위한 것이 아닙니다. Уже не для искупления. 왜냐하면 하늘에 계신 우리 아버지여 하고 потому 이미 что- 아버지와 아들 관계 속에 들어간 사람의 기도예요. Когда мы обращались в самом начале «Отче наш», это означает, что у нас уже установлены отношения как между отцом и детьми Божьими. 그래서 내가 나에게 잘못한 사람을 용서하지 않는다면 Если я не буду прощать тех людей, которые, может быть, совершили проступок предо мной, 하나님이 우리 죄를 사하지 않아요. тогда и Бог не простит наши грехи. 무슨 죄예요? Какие грехи наши? 용서하지 않은 죄예요. Вот этот грех непрощения. 그래서 하나님과 친밀한 교제에 들어가지 못하는 것을 말하는 겁니다. Здесь имеется в виду, что вы не войдете тогда близко от нашего общения с Богом. 그 다음에 우리를 시험에 들게 하지 마옵시고 Затем не веди нас в искушение. 우리가 이 세상에 살면서 끊임없이 시험을 받게 될 То 거예요. есть, пока живем в этом мире, у нас без конца эти искушения, соблазны. 주의해야 В 되겠죠. этом плане должны быть очень осторожны. 하나님의 도우심으로 피할 수 있습니다. С помощью Божьей помощи мы можем 그 избежать 다음에 их. 악에서 구하옵소서. Но избавь нас от лукавого, от зла, 사단의 악에서도 от лукавства сатаны, 혹은 자신의 악한 본성으로 말미암아서 либо от лукавого моей сущности. 이 природы. 세상의 죄악된 통조 속에서도 То есть в этом мире, где много зла, лукавства, 여기서 구해주기를 원하는 мы 겁니다. просим, чтобы Бог избавил нас. 그리고 나라와 권세와 영광이 Ибо Твое и 아버지께 царство, и 영원히 сила, и слава 있사옵나이다. вовеки. Аминь. 즉 То есть, 하나님의 나라와 когда Царство Божие 하나님의 영광을 중심으로 살아가는 겁니다. и слава Божия, вот это является центром для нас. 이, Да? Мы живем 이 для 기도, этого. 이런 기도와 삶은 하나님이 100% 받아주는 거예요. Вот когда примерно в таком ракурсе мы молимся, тогда Бог принимает все это на 100%. 특별히 14절 15절에 И особенно 14-15 стихи. 사람의 죄에 대한 용서에 대한 얘기 나오죠. Речь идет о прощении, да, согрешений их, людей. То есть 그리스도인은 용서하는 사람입니다. христианин тот, который прощает. 그래서
용서하지 않으면 А если не будем прощать 용서하지 않는 것 때문에 하나님과 교제가 막히는 겁니다. за грешение их, тогда у нас отношения с Богом испортятся. 자, 그 다음에 16절부터 18절입니다. 16 по 18 стихи. Также, когда поститесь, не будьте унылы, как лицемеры, ибо они принимают на себя мрачные лица, чтобы показаться людям постящимися. Истинно говорю вам, что они уже получают награду свою. А ты, когда постишься, помажь голову твою и умой лицо твое, чтобы явиться постящимся не пред людьми, но пред Отцом твоим, который в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. 15절은 바리새인의 의거든요. В 15 стихе речь идет о праведности фарисеев. 그들은 외식합니다. Они лицемерят. 사람들이 금식하는 것을 알아주기 원합니다. 16 стихе. Они хотят, чтобы люди признавали, что вот они 근데 постятся. 하나님의 의는 참된 의는요. Но вот истина, правда Божия, 금식을 하지만 хоть и постимся мы, 금식하는 걸 몰라요, 사람들이. но чтобы другие люди не знали, что 왜? идет пост. 은밀한 중에 계신 아버지께 보이려고. Потому что мы хотим показаться Отцу, который в тайне. 금식을 하는 이유는 явиться. 하나님을 향해서 하는 것이지 То есть постятся, да, пред Богом, 사람을 향해서 하는 것이 а не пред 아니거든요. людьми. 그래서 지금 여기 1장부터 여기 18절까지는요. Поэтому в 6 главе с 1 по 18 стихи 참된 의는 예배를 할 때 어떻게 나타나느냐 그 말이에요. речь идет о том, как проявляется истинная правда во время поклонения Богу. 하나님과의 관계 속에서 참된 의는 어떻게 나타나느냐. Как истинная правда Божия проявляется в отношении с Богом. 구제할 때에, Когда мы творим милостыню, 기도할 때에, молимся, 그리고 이 금식할 때에 постимся. 이런 얘기입니다. Вот о чем идет речь. 그 다음에 이제 19절부터 Из 19 стиха 마지막 끝까지는요. до конца 부에 대한 얘기예요. речь 돈에 идет о 대한 거. богатстве, о деньгах, о серебре. 세상과의 관계예요. Это все взаимоотношения с миром. 세상과 관계 속에서 하나님의 참된 의를 가진 사람은 어떻게 행동하느냐? Как имеет человек, который имеет правду Божию, истину, да, как он будет относиться к этому миру. 핵심은 33절입니다. И суть в 33 стихе. 읽어보죠. Читаем. Ищите же прежде Царствие Божие и правды Его, и это все приложится вам. 예. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라 그랬죠. Прежде ищите Царство Божие и правды Его. 여기서부터는 이제 다음 시간에 합시다. Но дальше будем говорить уже в следующий раз. 어찌됐든 이제 세상과 관계 속에서 물질에 대해서 어떤 생각을 해야 되느냐 이제 이런 내용입니다. Там будет речь идти, как мы должны вести себя, как мы должны думать, относиться к серебру, к этому миру. 그 다음에 이제 7장 12절까지는요, 미리 좀 말씀드릴게요. Вот я заранее скажу, что будем рассматривать с 7 главы по 12 главу. 7장 12절에서는 А 7 глава с 12 стиха имеется в виду. 사람과의 관계 속에서 어떻게 행하느냐 하는 문제입니다. Как мы должны поступать с людьми, в отношениях с людьми, какие должны быть у 그래서 нас. 이렇게 기억하시면 되겠어요. Просто запомните вот так. 첫 번째, 오늘 우리가 한 부분은 하나님에 대해서, Сегодня что мы рассматривали? О Боге, об отношении к Богу. 그 다음에 6장 끝까지는 6 главы до конца 세상에 대해서, об этом мире, об 그 отношении. 다음 7장 12절까지는 다른 사람과 관계, А 7 глава до 12 главы об отношениях с другими людьми уже будет 그 안에서 참된 рассматриваться. 의는 어떻게 일하는가 하는 문제입니다. И будет рассматриваться вопрос, как тут будет работать истинная правда Божия. 거기까지 얘기 드릴게요. На этом достаточно сегодня. 이해되셨는지 모르겠네요. Это понятно было, да, то, что говорили? 딱 20절을 기억하시고 20. Запомните вот 5장 этот 20절. 5 главу 20 стих, запомните. 서기관과 Если праведность 바리새인의 ваша 의보다 더 не 나은 의를 превзойдет, 가져야만 천국에 нужно иметь 들어갔습니다. как раз такую праведность, которая должна превзойти праведность книжника фарисеев, тогда мы войдем в Царствие 즉 Небесное. 하나님의 의를 가져야만 된다는 얘기. Нужно иметь только правду Божью. 그래서 이 5, 6, 7장이 전부 다 하나님의 의에 대한 것과 관련돼 있어요. Вообще 5 глава по 7 главу рассматривает всю праведность Божью. 그래서 5장은 하나님의 의를 가진 사람에 대해서 5 глава говорит о людях, которые имеют эту правду Божью. 그다음에 6장, 7장은요. А 6 и 7 глава. 하나님의 의를 가진 사람이 어떻게 행동하는가. Человек, который имеющий эту правду Божию, как должен жить, как поступать. 그렇게 이해하시면 좋을 것 같습니다. Ну, примерно в таком ракурсе понимаете, это будет хорошо для вас.
네, 오늘 이야기뿐만 아니라 혹시 뭐 성경에 대해서 질문이 있으시면 Может быть, у кого-то есть вопросы не относительно только сегодня рассматриваемой темы, но и вообще насчет Библии, если есть вопросы. У меня не по Библии вопрос. У нас, понимаете, умер сосед по даче. Он был художником, и он имел около 20 кошек. И вот сейчас его племянник выгнал всех кошек на улицу. И мама кормит их, она просто в таком ужасе была, что вот так он поступил. И говорит, они уйдут, вы их не кормите, они уйдут. Вот мама спрашивает, что ей делать, потому что физически мы просто не сможем прокормить и финансово, в общем, и всех приберечь мы тоже. Одного котеночка мы взяли, у нас кошка есть, но мы еще взяли котеночка. Вот, потому что маленький, он совсем малюсенький котенок, и они его же выгнали. 우리 신앙생활 중에 Наша духовная жизнь, 하나님과 христианская, 관계가 된 것이 있고 вот есть то, что относится к Богу, да? 그다음에 사람과 관계된 것이 있고 Относится к людям, что-то есть такие аспекты. 짐승들과 И 관계된 также 것이 있고 отношения с животными. Да? 그리스도인들이 Если мы христиане, 특히 그 가축이죠. 개, особенно если 고양이라든가 이런 всякие животные, 이런 да, 어떤 кошки, собаки, 생물들을 잘 보살피는 Да. 것도 신앙생활이에요. это одни моменты христианской жизни являются то, что мы даже заботиться о наших братьях меньше. 그것도 우리 신앙생활의 한 부분이라는 Да. 것을 먼저 알아야 Мы 되고요. даже знать, что это является частичкой нашей духовной жизни. 자, 그다음에 또 한 가지는 А еще одно. 그런 일을 할 때는 먼저 자기 자신의 현실을 봐야 돼요. Когда мы хотим что-то делать такое добро, мы должны подумать о своей нынешней ситуации, да? В каком сейчас у меня 내가 그 положении. 20마리를 다 일단은 Если эти 기를 20, 마음이 있느냐 вообще, есть у меня желание вообще содержать этих 20 котов? 아니면은 그 중에서 일부라도 내가 돌볼 либо 마음이 있느냐. Готов ли я позаботиться о какой-то части их, а не в 그래서 некотором количестве? 내게 주어진 현실 속에서 가능한 것이 무엇인가를 То есть в 찾아야죠. зависимости от своей ситуации я должен посмотреть, что я могу сделать, да? Ищу 그래서 выход. 내가 돌볼 수 있는 부분이 있다면은 감당을 하는 게 맞는 거고 Если я считаю, что я могу что-то сделать от себя, тогда я это делаю. 아니면은 혹은 다른 사람들 Либо, что касается других людей, 아니면은 어떤 그 동물을 보호하는 단체들이 있다면 либо есть такие организации по защите животных, да? 그들에게 알리고 Может быть, им сообщить 도움을 구하는 게 맞겠지요. и попросить у них помощи. 내가 그거를 사실은 다 책임질 수는 없는 Потому что сами 거잖아요. вы не сможете позаботиться о всех них. 그래서 поэтому 내가 책임질 내 현실 속에서 할 수 있는 부분이 무엇인가를 잘 판단을 해서 Я должен рассудить, да, что я конкретно могу сделать и 그 일을 하면 делаю. 됩니다. Либо обращаюсь в организацию. 내가 그 동물들을 좋아한다고 해서 О том, что мне нравятся эти животные. 내 현실에서 감당을 못하는데 그걸 다 Если я 데려오는 것도 точно знаю, 잘못된 что 거예요. моя ситуация сейчас не позволяет, если их приведу, это, конечно, неправильно. 내가 할 수 Каждый 있는 человек 만큼 하시면 되는 сам 거고 судит, сколько он сможет от себя сделать. 자원하는 마음으로 하시면 되는 И это 거예요. делать добровольно. 그거는 어떤 답이 있는 게 아닙니다. Тут ответа невозможно найти конкретного, да? 그래서 뭐가 가장 좋을지 그 이웃 관계된 사람들하고 한번 Пообщайтесь с 잘 соседями, 대화해가지고 방법을 찾아가야 되겠죠. которые знают об этой ситуации, найти правильный способ. 뭐 예를 들면 교회 안에서도 뭐 내일 교제 있으면 혹시 고양이 기르고 싶으신 분하고 뭘 Либо 알아볼 수도 завтра во время 있겠죠. общего собрания можно объявление сказать, что кто хочет забрать кошку и взять себе. 그래서 원하는 사람 있으면 또 А 이렇게 вдруг найдутся, 뭐 이럴 수도 있는 거니까요. предложите. Спасибо. 다른 질문 없으시면은 Давайте, если 기도하고 нет 끝냅시다. вопросов, завершим молитвой. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь Бог. 주님의 말씀을 올바로 이해하고 주님이 우리에게 말씀하시는 바들을 믿음으로 받아들일 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Господи, дай Твою благодать, что мы правильно понимали слова Твои, и Твои слова мы принимали с верой. 이 땅에서 사는 동안 저희의 삶을 통해서 주님의 영광을 드러내도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. Твою благодать, чтобы, живя на этой земле, мы могли прославить Тебя в своей жизни. 언제 어디서나
자신이 하나님의 자녀임을 잊지 않고 살아가도록 일깨워 И 주시옵소서. пробуждай нас всегда, Господь, дай нам помнить о том, что мы Твои дети Божьи, где бы мы ни были. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 Во имя Господа Иисуса Христа, искупившего нас и воскресшего, возносим эту молитву. Не знаю, я с ними согласен.